Сегодня завтрак у меня будет совсем по-другому. Я сделала такую лепешку. 3 ложки столовые овсянки, 3 ложки молока и 1 яйцо. Все это на сковородку и сейчас вот так вот я просто переверну. И первый раз пробую это. Помазала потом сметанкой, все это. Все. Пока буду завтракать, предлагаю вам посмотреть наше с папой продолжение видео. Приятного просмотра. Ставьте класс, пишите комментарии и подписывайтесь на канал. Да, забыла вам показать, смотрите, какая красота. Завтра уже будем перчик начинать. Один в один, вообще красавцы такие. Сейчас помою их, приготовлю. И не буду готовить, папа потом поможет мне. Я сама сейчас что-нибудь решу. Сейчас покушаю, и придет мне мысля. Всем привет, всем самого доброго времени. Сегодня же 13 сентября. Хотя так хочется сказать ноября. Скоро уже будет ноября. 24 года. Запорожье Бабурка на связи. Пятница 13. Ой, ребята, как же это вкусно. Вот, ну, не хотела сегодня полностью отдохнуть, полностью день посвятить отдыху. У меня видео там есть уже все. Вчера наснимала. Но я не могла отключиться. Олечка, спасибо тебе большое за такую идею классную. Теперь буду так всегда делать. А что нет? Разнообразить свой завтрак. Очень вкусно. Такая вкуснота получилась. Сам по себе вот этот вот блинчик вот очень вкусненький. Да, и туда любимые свои приправки можно немножечко добавить. Давайте. Приятного просмотра. Папа предложил нам прокатиться по парку. По нашему парку. Как он, папа, называется, это парк? Не знаю, как называется, не хочу придумать, все. Ехали. Юбилейный. Юбилейный, да, парк. Тут видите. Это как называется такая дорога, что? Это не, ну не плиточка. Вот видите, даже здесь можно. Что такое? Не пойдет эта съемка. А что не пойдет? Смотри, какие красивые тут цветочки. А в смысле, а в чем не пойдет? Трусится. Трусится. Просто корзину, папа, возьми. Ну что, по середке проехать? Давай. Да, папа. Давай корзину. Чтобы я двумя руками держала. И я буду труситься вся. Проедем здесь. Ой, какая красивая, да. Эти красивые у нас цветочки. Сейчас. Красивенько видите. Розочки. А я уж потихонечку. А это сосна чешу. Пышная сосна, да? Да, такие ветки. Красивенькая такая. Дорога очень красивенькая. А это туи, да, как говорится? Туи маленькие, да, растут? Ой, какие красивые цвета. Все, скоро этого ничего не будет. Так что скоро будет зима, все будет белым-бело. Наташа, ну все, наверное, да? Да. Поехали. Да. Хватит, поедем туда. Вот так вот поехали. Куда? Вот так поедем, давай, вот так вот. И поедем сразу же в АТБ. Наше, в Черное. Дорога ужасная, ребята, тут невозможно ехать. Почему ужасная? Ходить? Не, просто я так тружусь, не знаю, как будет видеосъемки. Я хотела показать вам местные. Наша, это как 100-метровочка, да, называется такая, да? Тут магазинчики, кафешки. А вечером тут много людей, да? Да, площадка детская. Да. Такая трясучка. Такие стволы здоровые. Все, Наташа, поехали. Все, едем, да. Едем. Булочка. Булочка называется магазин, булочка.
солнышко сейчас уже выйдет. Все. Идем с папулечкой потихонечку по дороге, потому что там тротуар. Ну невозможно же там проехать. А здесь аккуратненько все, потихонечку едем, да? Выделено на ремонт дорог денег вот много будет делать. Будет все делать. Ну когда это будет все делать? Ну, видишь, Дай Бог, они чтобы- решают как. Говорят, что ж вы, другие кричат, что вы на дороге выделили, а военнослужащим зарплату хорошую не даете. Вот видишь, Да. и ту правду. Так нужно, чтобы туда и туда давали. Конечно, Ой, военным не платить. Это и дороги нужно делать. А что ж. да. Сейчас поедем в наше ВТБ черное. Давно мы там не были, да? Надо будет купить соевый соус, это, Ну, специи потом такие. специи, ванильку надо будет купить. Что-то еще. Что я еще тебе говорила? Надо список нам всегда. Нет. Когда папа идет сам на магазин, я ему всегда списочек готовим, он всегда со списком идет, ничего не пропускает, так что все. Спасибо вам огромное, что вы смотрите нас. Спасибо огромное, что вы ставите лайки, что вы нас поддерживаете. Давайте. Продолжаем дальше наше путешествие, нашу прогулочку. С папой посмотрели мозаику, он говорит, не сможешь ты мозаику делать. Я говорю, почему не смогу? Что мозаику в следующий раз купим с тобой. Пустая бабулька у нас, пустая. Вот, и наша красивая красота. Красивая красота, как я назвала ее. Наша церквушка. Едем аккуратненько с папой по дороге. У нас папа. О чем ты думаешь? Чего что-то тяжеловато. Тяжеловато, да? На душе как-то. Слушай, ты что, ты меня так не пугаешь. Сумрачно. Может, то, что погода такая сумрачная? Это Олег Даль пел песню. Сумрачно все. В этом мире бушующем Да. сумрачно все. Или это я В этом мире бушующем есть только миг. За него и держись. Между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Тогда. Это Олег Даль. Да, Олег Даль пел, да. Только с какого фильма, я не помню. Ото солнечные батареи, да? Ото над киоском солнечные батареи. Да. Ух ты, вот это я увидела первый раз солнечные батареи. Ну как, увидела я по телевизору, поживую не видела. Наша красота, красотенька. Что такое там? Работают люди. Я уже вспотел. А душно, потому что душно на улице. Ладно. Хотя, видите, солнца нет, но душно. Машины учебные гоняют одна за одной.
Пап, с этой стороны про Полика там написано или... Давай заедем туда сейчас прям. Заедем и Давай, сфотографируем. давай. Заезжаем в нашу красоту. О, видите? Вот видите? Вот это Коляска. такое. Коляска ужасная. Красивая, пап. Давай, остановись, пап. Наша красота. Сейчас мы до сюда выдаем. Очень красиво. Очень красивая церковь. Зеленое все такое. Вот осень. Уже чувствуется, что осень конкретно. Пахнет так. Зелень. Я разворачиваю. Да, давай. Да? Да. Вот хотим вам показать. Что там написано, папа? Ну, прочитай. Седьмого серпня. Ой, так плохо написано. 1994 года. Президентом Украины у Запорожской области. Сейчас папа прочитает, потом скажет. Папа не поймет, что написано, я тоже не могу понять. Нет, Сейчас. ты, может, поймешь. Сейчас прочитаем. О, поближе подвел. Сейчас. Ну-ка, вы читайте. З ласки Божої 7 квітня 1994 року за сприяння представника президента України у Запорізькій області Юрія Бочкарьова і от неблагоболящого Валентина Качая відбулось перше богослужение церкви Святого Миколая. Вот. Тут звук еще видите какой. Это первое Так, мы так вот, это первое богослужение 7 квитня. Квитня это апрель, да? Подожди, дай я сфоткаюсь, папа. Да. Какие-то средства Да, выделял. может быть, все. Это же мэр города бывший. Да, очень хороший мэр города. Но все им довольны были. Наша В АТБ. основном. Выдаем. Ну что, давай сейчас. Наша местная достопримечательность. Тоже бабурчане знают эту бабулечку, красотулечку, которая сидит. Что-то тут, что-то был киоск, уже нет киоска, да, я так понял. Ну я тебе не дам с твоей руки. Не надо? Мне не надо. А где у нее? Где уголок? Папа, я еду, папа. Ловим вас. Так это ерунда. А я ее оставил как-то возле дома, возле квартиры, возле дверей. Я оставил на первом этаже. Другие двери открыты. Заезжаем в наш АТБ. Вот это тоже убери. Так что? Да, вот это, ну все, поубирай что-то. И кисточку тоже. Пап, и кисточку, наверное. Пучка ложит наш товар. Так, а что еще? Больше ничего нема. Бутылка чата Львовского. Все, заезжаем.
Я готовий. Ага, давай, говори.